Добрий день, шановні глядачі. В ефірі програма Люди. Спорт це перший показник економічно розвиненої країни та здорової нації. Я рада вітати в наших гостях людину, котрі належать ці слова. А саме олімпійську чемпіонку зі спортивної гімнастики Стеллу Захарову. Стелло, добрий день, день! Тела Георгіївна Захарова це українська гімнастка, олімпійська чемпіонка в складі збірної СРСР зі спортивної гімнастики. Олімпійське золото виграла в командному заліку. Найуспішнішим роком для Захарової став 1979, продовж якого вона виграла особисту першість на Кубку Америки. В 1980 році Захарова разом з командою здобула золото на московській олімпіаді, а також титул абсолютної чемпіонки на Кубку світу. її патронатом щоріч. В Україні проходить міжнародний турнір зі спортивної гімнастики Кубок світу. Ні для кого не є секретом те, що ви являєтесь засновницею міжнародного турніру зі спортивної гімнастики Кубок Стели Захарової. Це один із найпрестижніших традиційних турнірів в Україні. Розкажіть нам, за яких обставин та коли він був заснований, а також про його першочергову ціль. Дело ціль. Діло що після 12 років, коли кубок ми розкрутіли, і ми начали його. С нуля, первый год, э с азов таких самых-самых низких, и за 12 лет мы ее раскрутили. И вот сегодня 13-й год, мероприятие, которое мы изменили название, назвали Кубок нации. Потому что, чтобы не возникало у некоторых наших представителей, что Стелла Захарова как бы... Хочется сделать себе пиар на этом. Да? Совершенно нет, я к этому очень отношусь совершенно спокойно. Для меня самое главное это престиж нашей страны, показать красоту гимнастики в нашей стране, чтобы насладились этим видом спорта тысячи наших детей, болельщиков, чтобы свести весь мир сюда, в эту страну и поляризировать спорт нашей стране. Вот задачи, которые поставлены, и они глобально выполняются, и мы делаем максимум сил, прикладываем для того, чтобы была Красота этого виду спорту показана в Україні Кубок Стела Захарова це щорічний турнір, який проводиться в березні кожного року, але з низки причин не був проведений минулого року. Ну я не хочу говорити о плохом, тому що оно уже в прошлое. нужно думать о будущем. Знаете, є хороші посла, що он не пам'ятник, вечно стоять не буде. Поэтому они прийшли а мы всегда на своем месте, и заслуженные люди всегда пользуются всегда большим уважением среди нашего народа. И мы работаем и творим для своей страны, в которой мы живем, а не для чужой. Поэтому да, в прошлом году его не было, но сейчас мы наверстываем свое упущенное, максимально работаем с международной общественностью, свозим в этом году, в мае месяце, стараемся вести весь мир. Очень большой титанический труд, который мы провели за организационный комитет мероприятия, титанический труд мы провели за полгода пригласив максимальное количество наших участников, международных гостей. Я думаю, что праздник состоится и будет очень красивый. Главное, чтобы нам не мешали, потому что очень много представителей, которые ничего не делают в нашей стране, но очень много смотрят и сунут свой нос туда, куда совершенно не нужно, и мешают. Самое страшное – мешают. Вместо того, чтобы вместе объединиться и показать красивый продукт не для Стеллы Захаровой, а подумать о том, что его будет весь мир смотреть и вся Украина. Скажите, а как отличаются проблемы, которые стояли во время организации первого турнира, с организацией будущего кубка, например? Вы знаете, я тогда приехала, первые кубы, которые мы делали, я даже не предполагала, что может так вот с такими трудностями сталкиваться. Но тогда это были не трудности, потому что с каждым годом, который мы понимаем и сталкиваемся, он все проходит тяжелее и тяжелее. Все но больше находится людей, которые всячески стараются как-то препятствовать да, событиям. Я вспоминаю этот первый кубок, когда я приехала со Швеции, зная о том, что я открытый европейский человек, проживавший в Швеции 10 Лет, что сразу ко мне все придут и будут помогать, как это там делается, с открытой душой, с какими-то инициативами вместе, совместно. Мы что-то какой-то продукт классный, сразу же сделаем. Не, не тут-то было, все показалось по-другому. Оказалось, что тут надо прыгать барьеры были сначала 10 сантиметровые с каждым годом они увеличиваются эти барьеры мы скоро там я не знаю рекордсмены мира то станем то, нет чем больше популярности чем больше информации чем больше мы берем планку тем больше находится людей где-то чего-то найти какие-то каверзные какие-то моменты ущипнуть за что-то унизить где-то ну вот есть такие люди к сожалению большого но да, я помню первый кубок этот был наш у нас не было ничего, у нас не было ни спонсоров, я не знаю на какую инициативу мы это все делали, я своими руками шила занавес во дворец спорта. Вы можете себе представить вот эту вот махину такую, это было такое, да. Но это, кстати, до сих пор используется довольно таки очень качественно. Пошили мы с моими друзьями как парашют на всю квартиру, нам пришлось там в три рулона ее сматывать. Но во всяком случае были такие моменты, которые до сих пор помню. Это настолько чисто было, красиво это было. И тогда я помню после очень большого периода в Украине, когда ничего не проходило, мы собрали полный дворец спорта. И вот с годами как-то потом как оно немножко опустилось. И вот позапрошлым году у нас вход свободный во дворец спорта. Мы не берем ни копейки, ни одной копейки денежек. Мы делаем открытие, красивое, шикарнейшее открытие. Задействуется очень огромное количество людей, которые работают на этом кубке. И я максимально прикладываю силы для того, чтобы сегодня показать именно красивый продукт. Ну, а с каждым годом получается, что мы идем планку выше, выше поднимаем. Но, к сожалению, большому и государство меняется совершенно mm -hmm. по-другому немножко. Но мне очень хочется, знаете, что заметить? Мне очень хочется заметить, что спорт это символ мира, любви и красоты мы никогда в жизни не должны забывать о том, что этот продукт и спорт, название спорт, ни в коем случае нельзя уничтожать, стирать, а надо только думать и всячески способствовать и помогать ему. Потому что спорт всегда был на дотации государства. Мы не бизнес. Мы спортсмены, которым несем флаг Украины и представляем на международной арене ее. И за счет нас узнают страну Украины. Название страны mm -hmm. Украина. Я помню, когда я жила в Швеции, даже никто не знал, что такая есть страна Украина. Вы знали Советский Союз. Все. Сегодня, насколько мы своими достижениями показали и заработали, что мы украинцы. И вот буквально недавно я приехала с футбольного матча, где была Ферентине, мы с флагами, со всеми там атрибутиками эти. И настолько приятно было, что нас очень красиво встречали, хотя мы их не соперники были, с уважением к нам относились. А Украина знает, а Шевченко, а Ребров, и гимнасты наши, верняя и так далее. Можно перечислить очень много фамилий наших спортсменов. Вот этот фактор ни в коем случае нельзя забывать, а способствовать наоборот нам помогать, а не ставить сегодня барьеры с каждых 10 сантиметров все больше и больше. Мы скоро рекордсмены мира станем в прыжках по барьерам, по организации мероприятий. Кубок Стелла Захаровой – это попередняя назва, Зараз сейчас да. она изменена на Кубок Нации. Окрім названия, еще что-то например, концепция. Да, у нас есть очень интересное новшество, которое мы ввели в этом году. Мы хотим попробовать сделать такой пробник. Да? Мы ввели еще один олимпийский вид спорта, который входит в нашу дисциплину, в нашу федерацию – это батут. И это очень зрелищный, и очень красивый вид спорта. Но мы хотим в этом году попробовать, как это получится. До сих пор катастрофические проблемы с Министерством молодежи и спорта у нас с Укрспортзабеспечением есть, которые никак не могут понять, что тормозить процесс – Оформление документов, которые оценены государством на эти мероприятия финансирование частковое, хочу подчеркнуть: uh -huh. ни в коем случае нельзя, потому что мы уже опаздываем. И я не хотела бы говорить сегодня о плохом, конечно, я хотела только о хорошем говорить, чтобы, не дай Бог, не сорвали мероприятие. Это будет международный скандал. Поэтому в этом году мы хотим представить во дворце спорта Киевского дворце спорта, нашей аудитории, нашим зрителям, которые сегодня уже. Но ну, огромное количество звонят и спрашивают, а где купить билеты? Мы всем сообщаем, билетов нет. Все приходите, пожалуйста, все открыто, вильно. С таким прекрасным сегодня новшеством, как Батут, это великолепное зрелище будет. Угу. Приходите, смотрите. Дякую. 23-24 травня, да. правильно, ведь будет да. турнир. Как да. проходить подготовка до всего свята и кто помогает вам в организации? Вы знаете, очень много... Вот завтра у меня организационный комитет со всеми службами. Очень много людей, это тысячи людей, которые за сценой, которые не видны, которые не слышны, но проводят колоссальнейшую работу mm -hmm. к подготовке. Перечислить их просто невозможно, потому что в каждой службе есть еще масса ответвлений, которые каждый несет за собой, какую-то организационную шаг. И каждый шаг в организации Кубка нации продумывается потому что, чтобы, не дай бог, где-то чего-то как-то не было срыва, да, очень тяжело. Мне бы очень хотелось попросить через вас там, да, через многие другие каналы, которые у меня сейчас будут, эфиры, чтобы наши, наши не государство, ни в коем случае, хочу подчеркнуть, а наше министерство и непосредственная организация, которая стоит между министерством и нами, Укрспорзобеспечения, шло навстречу и помогали. Если состоится такое, что будут, опять же, такие барьеры сумасшедшие, большие, то мне придется заявить о том, что организационный комитет отказывается проводить Кубок нации в, таких, в таком режиме в таких условиях. И за 12 лет э, эти мероприятия до сих пор никто даже не попытался и не может провести, потому что это колоссальный труд Значально. и колоссальное количество людей, которые задействованы. Мы готовим, начинаем готовиться, уже вот заканчивается мероприятие, мы уже на следующий день начинаем готовиться к следующему мероприятию. Задействуем огромнейшее количество партнеров, спонсоров, а тем более сегодня в наше время это ну, колоссально тяжело делать, но мы идем на это и привлекаем внимание всячески для того, чтобы не только жить за счет государственных бюджетных денег, mm -hmm. но и за счет спонсорских денег. А всем остальным хочу подчеркнуть э, людям, которые в лапках неравнодушно относятся э, к мероприятию, не к Стеле Захаровой, а к мероприятию. Приходите к нам, мы вас приглашаем с большим удовольствием. Приходите к нам в гости и посмотрите красоту этого мероприятия. А чем еще особенность теоретического турнира? Чем, чем вы сдовываете глядача, кроме батута? Ну, вы знаете, я думаю, что этого достаточно, потому что мы оказались последние два года в очень тяжелой ситуации. В стране идет война, мы это прекрасно понимаем. Я хочу просто единственное сказать, что война это не повод, что мы должны прекращать всю жизнь в Украине. Мы должны развиваться, мы должны думать о будущем, и мы должны большими шагами как поставлены задачи сейчас идти в европейскую красивую страну. Спорт, так да вот поможем. через нас, через нас, через спорт мы максимально прикладываем усилия, через эту чистоту максимально прикладываем усилия для того, чтобы нашу страну показать только с хорошей стороны. Поэтому очень хотелось бы попросить все, кто не безразличен, присоединяйтесь к нам. Еще на останок, скажи, пожалуйста, какие киркистные-то склады участников? Видали уже? До сих пор заявки идут. Конечно, количество будет участников намного меньше, чем в предыдущие меньше. года. Да. К большому сожалению, у нас сегодня ведущие страны, такие как Америка и Россия. Мы не хотим быть политически совершенно заинтересованными, хочу сразу заявить. Мы спортсмены, но, к большому сожалению, им пришлось отказаться, они не приедут. Они всегда к нам приезжали. У нас приезжало пять континентов. Всегда. И нас всегда это радовало. Приезжали ведущие гимнасты мира. А ведущие гимнасты мира — это Америка и Россия. Мы должны с этим согласиться и признать. Вот. Поэтому приедут Тунис, Венгрия, Словения, Литва, Белоруссия, mm -hmm. подтвердила в этом году, Египет, Греция. Сейчас не помню Но Ну, mm -hmm. вы знаете, я... А, Молдавия. Вы знаете, я на сегодняшний день уже счастлива, что подтвердила столько стран. Нелегко нам было, признаюсь mm -hmm. честно. И надеюсь, что в ближайшем будущем, в остальные года, у нас эта ситуация разрулится, и к нам опять же таки вернутся наши все ведущие страны мира. Мне этого очень хотелось бы. Я теж вірю, що ситуація зовсім скоро зміниться на краще. Надіємося. <свісно> За 13 років свого успішного проведення турнір став невід'ємною частиною календарного плану Українського міністерства молоді та спорту, а також міжнародної та Європейської Федерації з гімнастики. Це статусний захід, проведення якого оособлює Україну на міжнародній спортивній арені, та прямо впливає на її імідж та репутацію. А у нас в гостях була засновниця цього заходу, олімпійська чемпіонка зі спортивної гімнастики Стелла Захарова. Я бажаю вам натхнення та перемог в усьому. А нашим глядачам 23 та 24 травня я раджу не пропустити вагому подію у світі спорту турнір Кубок нації. Прощаюся з вами рівно на тиждень. На все добре!